Если у вас першит в горле, побаливает горло и сухость в горле, я очень рекомендую этот сироп. Стоит он, как вы видите, совсем недорого. Запах, правда, у него не очень, ну, привкус, да, но зато он безалкогольный, без сахара и действительно делает свою работу. Я покупала до этого спрей за 13 евро и думала, что этот, что этот за 4,75 может сделать. Но нет, он со своей задачей справился, поэтому вам рекомендую.